Як ти бачиш далі загрозу для Миколаєва? Чи буде часто Мені... ця історія з кабами? Дивилися вчора чи позавчора Миколаїв. Як Мені задали питання про Одесу, а карти почали показувати Миколаїв. І, коротше, в інтернеті посеред Ніколаїв, що дійсно буде какой якийсь удар там падав туспіковий. Ми предположили, я, я не знаю, що там падає, грибалістика, я, я не знаю, Туспіковий падає. піковий І у них якась цель була мост в Ніколаєві. То есть я уже не знаю, где там в Николаеве есть мост у них. Я как бы не была там ни разу. Вот. И буквально там через сутки в Николаев прилетает. Вот так вот. Я думаю, касательно Каба будет ли это постоянная история теперь? Ну, к сожалению, Туспюкова, видишь, вот. Mm -hmm. Да. К сожалению, да. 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 Ну, які твари? Маш, кілька міст подивимось. Да, да, може. Давай я тобі буду говорити міста, які в мене є. А якщо mm -hmm. ти їх дивилась на інших ефірах, бо я не всі твої mm -hmm. ефіри можу подивитись, ти тоді говори, це дивились і будемо далі, добре? Mm -hmm. а... Біла церква. Давай подивлюсь. Mm -hmm. Ну, дивись, там, когда я Киев, смотрю, там зараз снова падает шестерка пика, то есть они хотят и область Киевскую. Это ж область Киевская, правильно, Біла церковь? Ну, да, да, да. Но в списке тоже. У них. они Угу. Киевская область, крестовый туз, видишь, показывает сразу крестовая масть. И смотри, как показывает. Шестерка пиковая, и туз крестовый. Киев, область. За пределы Киева. То есть сразу нам карты показывают. А -а -а, тут девятка пиковая падает. по перше девятка пиковая — это про шахеды, про обстрел. И туз пиковый баллистика. ракеты десятка падает. Короче, предполагаю, что будет массовый обстрел, все-таки Белая Церковь попадет под обстрел массовый. Тут десятки и девятки пиковые, вся пика нападала, которая есть. Вот. Какая у них цель? Секундочку, сейчас. Ну, туз червовый, цель у них все-таки, я считаю, это ТЭЦ. Какие-то, да, то есть энергосистема, цель. А если взять по совокупности, куда оно прилетит, какой-то дом показывает, девятка, жилой дом, в районе которого есть школа, Там недалеко. Сейчас, номер школы. Но школа пустая, пиковый валет и червовый валет. То есть, либо это раннее утро, либо ты понимаешь, да, о чем я говорю? Либо это ночью обстрел, потому что пустая школа, пиковый валет и червовый валет. Сейчас. А ну, сейчас, секунду, сейчас. Ну смотри, у них, я не знаю, просто надо понимать, где Белой Церкви есть ТЭЦ. Поняла? То есть это явно где-то возле ТЭЦ вот туз бубновый падает. Бубновый туз проигрался, куда предсказывали Киев обстрел. Бубновый туз проигрался как ТЭЦ. Там четко оно все проигралось. По шестой, по, пятой они били. Ну, понятно. Вот, смотри. Недалеко от ТЭЦ где-то. Где у них Белая Церковь угу. ТЭЦ находится? Вот здесь сразу показывает какой-то дом. Девятиэтажка, я думаю. Ну, такое себе. Каменчики. Угу. Ну да, по Каменскому валят. Семерки падают везде. Постоянно не валят туда. Одну неделю чуть ли понимаю. А, там постоянно обстрелы в Каменском, да? Напишите, пожалуйста, просто я не вижу ваши комментарии. Семерки три прям выпало. Что они хотят сделать? Что Каменское? Куда именно? Тоже, видишь, туспиковый падает девятка. Будет прилет куда-то в жилой дом. Баллистика. Их там тоже интересует энергосистема. Два туза выпало, смотри. Их там тоже интересуют стратегические объекты. И две десятки выпало. А две десятки, соответственно, какой-то склад в Каменском. То есть мы уже не можем как бы, да, сказать, где склад там находится. И ТЭЦ. Но опять-таки то же самое показывает. Какой-то склад. Но будет прилет в дом. Баллистика. Скажите, номер дома. Девятка есть там в номере дома. Улица, улица то ли мужчина, в честь мужчины названа, мне думаю, в честь мужчины, да? Или фамилия чья-то мужская. Далее, да? Да. А, Маш, ти в е, своєму інтерв'ю, те про яке ти сьогодні згадувала, говорила про захід України. От я попрошу тебе звідти подивитися, місто Бурштин, це Івано-Франківська область, і там Бурштинська mm -hmm. ТЕС. Okay. Давай подивимося її по загрозам. Король Піковий сразу стратегічний об'єкт. От Король Піковий і зразу Туз і ШТЕЦ. Бубновий Туз – Западна Україна. Ну, по загрозам, по обстрелам. Девятка пиковая. Угу. Десятка пиковая. Ракеты могут лететь туда. Ракеты могут лететь туда. Причем, если мы предсказываем... Я думаю, что если... Вот следующий обстрел западной Украины, могут полететь ракеты туда, потому что десятка пиковая уже падает. То есть у них уже четко есть план туда бить. Это я сразу говорю точно. А где она находится? Возле какого города? Это ивано область. Бурштин, mm -hmm. место Бурштин. Я, да, я уверена, что будет лететь, потому что десятка пиковая кроет уже. То есть они чуть ли уже не прописаны, но в плане. Ну да, Запад Украины до, до конца октября. Еще, конечно, должны быть обстрелы, потому что пиковая десятка падает сразу. Ну, короче. Я спросила недавно, говорю, смотрите, я говорю, хорошо. У нас проигрался обстрел Киева, и проигрались все города, которые мы назвали после Киева. Тупо в один день. Там, ну, крестовый туз это Харьков, я уже говорила, Запорожье, Днепр, Кривой Рог, Киев. Покажите, говорю, в октябре, что будет страдать больше всего по части Украины? Крестовый туз под бубновый туз. Губновый туз это запад сразу. Вот. Червовый туз это юг. Ну, юг тоже падал, но он в меньшем количестве, типа. в Одессе били дронами, в Николаев прилетело там, но почему-то все равно видишь карты показывают, что массовые типа обстрелы вот больше. Это все-таки по крестовый туз, и бубновый туз вот так вот карты показывают. Тоже много запитив ривны, что дивились ривны днями. Не. Девятка пиковая тоже падает и семерка пиковая. Может быть, обстрел связан с цифрой семь? Или какой-то праздник. А нет, сто праздник нет, праздник вверх острием, здесь вниз. С цифрой 7 связан, да. Я считаю, что центр города. Тут король Пиковый выпал, восьмерки выпали. Мне почему-то кажется, что очень даже недалеко от того сквера, котором предсказывали, куда осколки от шахеда влетели. Помнишь, там, где стоял mm -hmm. памятник Шевченко, вроде или Франка, не помню, Шевченко вроде. Где-то недалеко вот там вот, вот эта вот них локация, туда. Возможно, mm -hmm. у них там где-то даже в центре есть какой-то офис э, ну, канала местного или чего-то, потому что восьмерки падают везде вокруг. Или это восьмерка, но ну, это информация, еще мэрия может быть в центре города, потому что восьмерки, политики тоже по восьмерке идут, не только блогеры. И Король Пикова просто падал еще, вот. Лемощивка, Черниговская область, находится на кордоне. Загроза для них. Дякую вам за активність. Ну, просто сотні повідомлень написали. Так, Лемощівка Чернігівська область, так. Лимашівська, Чернігівська область, так. Да, на прикордонні знаходиться. А що смотрите, там? Обстріл? По загрозах. По загрозах. Ну Поки семерка бубнова крові, поки нічого. Смотри, якщо по обстрілах нічого, враховуючи, що це прикордоння, давай ще а, можливість якихось ДРГ, отаку загрозу. І відпускаю тебе. Ну... No. Я больше бы обратила внимание не на ДРГ, а я больше бы обратила бы внимание на наводчика в городе. Потому что тут наводчики работают. В основном у них собирают информацию. Вот крестовый, крестовый лет, информацию о чем. Информация, десятка. Их интересуют тут туз падает, туз бубновый. То есть стратегические какие-то объекты. Король пиков, военные стратегические объекты их интересуют. Опять-таки, военные военные академии, их интересуют. Их интересуют ТЭЦ, их интересуют военные склады. Их интересует мэрия. Король Пиковый, мэрия города. Я сразу говорю. Наводчики работают. Семерка местные. Люди. українці. Про обмін полоненими. Як бачиш, ти пишуть, останнім часом всі забули про полонених. Не забули всі. Будь ласка, от навіть не думайте про це і не пишіть такого. А Марійка зараз подивиться про, про обміни і як далі. Таких чисто був обмін? кажучи чим Ну, он должен быть, обмен должен быть. Причем король Пикова еще падает. Я думаю, что кто-то будет важный очень в обмене. Король Пикова. Командир какой-то, не знаю. Когда это может быть, примерно, по числам, куда там. До конца. После обстрела. Туз Пикова после обстрела Большого. после большого обстрела. Соответственно, это может быть до конца месяца, да, да. Я думаю, что это может быть в числах 28-29, вот там, перед началом ноября. А вы уже подписаны на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.